Всім привіт! Сьогодні я трошки без настрою і ви зараз розумієте чому. Українська група в YouTube під назвою АТО в Україні виклала відео, як артилерія стріляє по Донецьку. Валера, готовий? Готовий! Готуємо! Найбільше мене здивували коментарі під цим відео. Хоча іноді трапляються і розумні люди. А тепер давайте подивимося, що відбувається внаслідок цих обстрілів. Оттуда перпендикулярно вылетело красиво, красиво очень какое-то количество огоньков. Я никогда раньше не видел ну, как бы ничего подобного. Я стою, смотрю и говорю интересно, что это такое и куда оно летит. Ну и стою относительно ничего не опасать, потому что мы стоим на крыше, ну там вокруг что-то взрывается, но в принципе мы не можем являться чьей-то целью, еще что-то такое, потому что под нами нету ни позиции ополчения, ни ничего. То есть, под Нами нету ни позиции ополчения ни ничего, то есть это частный сектор. Под нами нету ни позиции ополчения, ни ничего. То есть это частный сектор. Вот мы стоим, и в какой-то момент начинается страшный грохот. Мы падаем, снег на крыше. И... Я открыл рот, закрыл уши, включили, все внутренности сжались. Они, в общем, автомобили, я не знаю, что это было, но на видео видно, как взрыв. часто пишут, что во время войны погибли мирных жителей не уникнули. Мне не нужно этого объяснять. Объясните это ему. А ты нас видишь, Ваня? Нет. Ну свет видишь? Вижу. Ване трудно говорить. Только что была перевязка. Ему сменили бинты на ногах и руке. Потом долго обрабатывали лицо, изрешеченное осколками. Народное тело металлической плотности 4 на 2,5 миллиметра. Множество более мелких и народных тел. Вчера давали на уже так это было очень трудно. Ты мою ручку видишь? Я тебе покажу сейчас ручку. Видишь мою ручку? А? Да. Видишь? Да. Сколько пальцев? Два. Два. Он хочет не угадать, а увидеть, сколько пальцев. Пока не получается. Из-за осколков мальчик лишился одного глаза, а второй едва различает свет. Его каждый день консультирует офтальмолог. Что будет со зрением, прогнозов врачи пока не дают. Я не знаю, что у вас есть дети, но у меня есть. Я прекрасно знаю, что сейчас чувствует его батьку. Зупинить эту дебильную войну.